Как прекрасно, когда в столовой, в гостиной сидишь за столом, пьешь кофе или чай, и здесь потрескивают дрова, и здесь же тепло. Мы к этому пришли благодаря тому, что здесь холодно у нас в этом помещении, и вот наша мечта сбылась. Мы вот купили вот такую готовую мини-печь «Камин». Ну и что мы будем делать дальше? Здравствуйте. Это установка мини-кабина печи. Ставим саму печь в уголок на место, где мы Тут решили удобно как раз, да. у всех ракурсов и тепло, и видно ее. Потом на нее ставим трубу, дымоход. Тут готовая дырочка. Да, уже все готовое. Устанавливаем. Потом берем колено и направляем, выставляем все, где дальше будет выходить дымоход. Переносим на стенку, где будем отверстие сверлить для выхода трубы. Ага. Но здесь одно есть но, нету шибера. А шибер это в печке у нас была кахла называлась, да? Я потом покажу, как ее очень-очень просто сделать. Ну, некоторые за, против, но быстро-быстро сделается. Она где-то в этом положении должна быть, шибер. Ну, где кто хочет. Нам, допустим, здесь вот, я так думаю, поставить ее. Ну что, отметили, снимаем колено. Как легко сейчас купил, только да, собираешь. И трубу снял. Берем электродрель со сверлом и начинаем высверливать отверстие для трубы. А что это теперь ты делаешь? Изготовление в домашних условиях шибера. Что мы сделали? Вообще-то продается шибер готовый, но мы решили по своему пути пойти и сделать в трубе шибер. Что делаем? Просверливаем два отверстия, вот одно, вот здесь второе. Напротив друга, да? Да, чтобы вставить вот такой прутик Г-образный. Ага. Это. И его вставляем. Его вставили. Вот, да. Ага. Так. Потом гаечку, пружинку и шайбочку, и гвоздик. Дело тонкое, серьезное. Вот. Есть. Видели, да. Для чего пружинка, чтобы она фиксировала. А, то есть потом открывалась, да. закрывалась, да? Потом вырезали вот такую пластину круглую. Вот здесь, да? Да, вот. Она, будем говорить, почти круглая, но не... Красивая. Так. И мы должны ее приварить. Вот к этому прутику, вот здесь внутри. Ага. И будем... Вот так, чуть-чуть под углом. Ага. Да. Значит, Вот она вот туда будет приварена. Да, и она будет вращаться вместе с этим прутиком. Вот так. Будет закрываться и открываться. А что она чуть-чуть меньше, чем сама труба? Ну, по идее, должна быть технологическое отверстие здесь. Но я сделал меньше диаметра этой трубы. Для того, чтобы угарные газы, даже если шибер закроется, все равно угарные газы должны выйти. Ну, должно быть меньше 25% прохода здесь воздуха, угарного газа. Ага, это чтобы чад не шел назад, да? Это все должно в трубу выйти. Вытягивать, даже если кто-то закроет эту задвижку, шибер. Вот такая получилась у нас задвижечка. Сейчас нужно будет приварить ее, да? Да, мы ее приварим, и она будет работать у нас. Хорошо. Добро. Ждем, чтобы была приготовлена вот эта штучка под названием шибер. Уже держится вот этот блинчик на
этой железки. Как? Прихватили. Это мы прихватили этот круг вот так вот. И, видите, уже вращается и Ага. работает. А теперь нужно капитально приварить, да? Да, приварим. Электросваркой перевариваешь. Да, электросваркой. А какой электрод? Там-то, я знаю, какие-то номера. Троечка. Троечкой? Да. Ага. Ну что, вперед варить. Все. Приварено и капитально держится. Ну что, поехали дальше. Итак, вот здесь такая дыра сделана. Вот здесь из этой части стенки будет выходить труба. Вот она здесь, вот такое отверстие для нашего дымаря. Вот теперь у нас труба, то есть, через которую будет идти дым и все, что оставаться от дров в стенке, чтобы стена не нагревалась, мы вот взяли и вот таким асбестовым шнуром замотали. Ну, а теперь еще нужно вот такой пластиной асбестовой тоже замотать, для того, чтобы наша стена оставалась цельной и не перегорали вот те строительные материалы, из которых построены наши стены. Итак, вот уже асбест у нас везде все заложено, закрыто. Осталось сделать раствор, глина и будем замазывать. А сейчас надо дырку заделать. Вот это отверстие. Значит, беру глину мягкую, слой глины, и затем снова же вот асбестовые вот эти такие нитки. Я их закладываю и снова замазываю глиной. И так до конца. И вот этот долгожданный момент наступил. Всего-навсего вчера за несколько часов собрана вот эта мини-печь-камин. Ну, а сегодня мы уже испытательный вот этот один поджег. Первый вот так костер. И вот такая красота. Так, вот эта мечта наша сбылась. Конечно, предстоит еще работа по работе со стенкой. Но самое главное, печка уже запущена. Ну, как тебе нравится? Очень-очень нравится. Что нам еще нужно? Там вот я смотрю, нужно Да, что-то доделать. по технике безопасности мы розетку убрали, закрыли ее, замалится, забелится и ее не А будет. там это чем-то ты засунул, эти провода закрыл, они отключены. И Да. алебастра, да, там? Да, асбестовое полотно. Асбестовое полотно. Угу. Да. Ну вот, мы имеем сегодня вот такой праздничный костер. Здесь у нас стенки были мокрые, потому что никакого источника тепла не было на веранде. Теперь нам не страшен мини-ледниковый период. Ну что, мини-печь работает хорошо, мы очень довольны. За короткий период вчера мы начали, быстро сложили. А слаживали ее Александр Волик и Раиса Горяченко. Желаю вам всего самого-самого доброго, тепла в ваших домах. Пока. Пока-пока.